Я одна так в детстве делала. Допустим, когда какая-то игра загружается очень долго, я просто начинала делать вид, что ее не замечаю. Или, допустим, заглючила видео. Нет, я точно не буду проверять, если у меня интернет. А буду показывать всем своим видом, что мне абсолютно все равно. Но хотя, в принципе, мне было вообще не все равно. А я правда ходила по комнате и представляла, будто это меня совсем не волнует. И реально думала, что это как-то поможет. Чтобы наконец-то игра быстрее загрузилась, ну или отлагала видео. И меня совсем не смущало, что я 30 минут притворяю, что мне все равно. Конечно же, это же помогло. Вот